Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада в ефірі. Власний погляд, програма, яка робить зрозумілішою будь-яку подію. І говорити сьогодні. Ми будемо про ситуацію, яка склалася в Україні. У нас в гостях народний депутат Вадим Колісніченко. Пане Вадиме, вітаю вас у нашій студії. Що стало поштовхом на вашу думку? Здравствуйте. Ну, я думаю, толчком настало, звісно же, желання представителі опозиції, політичних лідерів. опять получить власть. Все это время они, к сожалению, почему-то воюют. Получился некий такой сначала гражданский протест, сначала появились журналисты, а потом через два дня у нас такая строится интересная оппозиционная лидеров, которая уже всем известна, решили возглавить народные акции протеста. Хотя, честно говоря, вот я теряюсь в догадках по поводу чего бунтовали. Потому что рассказы нам закрыли дорогу в Европу, мы мали приеднаться до семьи. Ну, бред силы кобылы. Почему? По одной простой причине. Соглашение об ассоциации говорило в первую очередь об экономическом раскрытии наших границ для товаров из Европы. Это первое. Второе. Ложь и обман, когда говорили, что не подписав соглашение об ассоциации, мы лишаемся права безвизового въезда. Это вообще не является предметом данного соглашения. А в части вступления в Совет Европы на протяжении трех лет наша власть неоднократно обращалась с просьбой написать хоть, хоть в подстрочке какой-то, хоть какую-то перспективу через ну, 40 лет хотя бы, есть ли шанс для Украины вступления, однозначно сказали, мы об этом даже не говорим, это даже не записывается. Поэтому, когда я вот встречался, когда еще ситуация была более нестабильна, с этими митингующими задавал вопрос. Так по поводу чего вы протестуете? Вы же понимаете, что вы говорите то, о чем вообще в тексте соглашения ни слова. Ну, знаете, лишили э, вот, мечты хорошо пожить, ничего не делая. Потому ну, что один из аргументов меня просто веселил. Мы будем в Европе, у нас будет минимальная заработная плата 1500 евро. Я говорю, без проблем. Если то, то аргумент, так? Да, наверное. Но дело в том, что когда мы сравниваем производительность труда, то при нашей производительности труда не будет заработная плата 1500 евро. Она будет точно такая же, как ты сейчас получаешь, только в пересчете. Вот нежелание думать и нежелание работать привело вот к такому непонятному к этому коллапсу. И на сегодня президент и правительство четко однозначно сказали, если мы не модернизируем страну, если мы сами не изменим свое отношение к труду и к власти и к работе, никто нам не поможет. Ну что, рассказывай, мы хотели придаться до европейских стандартов, европейского правосудия, европейской влады. Этого в законе нет. У нас не будет суда из Совета Европы. У нас не будет полиции из Европы. У нас как была э, власть здесь наша украинская, так она останется при любом раскладе. Але мы имеем, что имеем, и на вашу думку, захопление административных будівель, це що, чи, можливо, це Это что, экстремизм, чи возможно, это мирный протест? Это классическое уголовное преступление. И об этом исправительные службы предупредили. И даже я, когда приходил в Киевский совет, я пытался с людьми пообщаться, объяснить им. Потому что, вы знаете, когда показывали э, благо, такую благостную розовую картинку, люди требуют в Европу, европейских стандартов, у меня как закрылась мысль. Как же, совершая уголовное преступление, добиваться европейских стандартов? Попытался с людьми пообщаться. Ну, конечно, то, что я там увидел, услышал, то, что вы сказали, ну, как бы к Европе не иметь малейшего отношения, это одна сторона. А вторая, люди сказали, а мы хочем захопливать и Владу. Поэтому цели очевидны и понятны. Насильственное изменение строя, насильственное изменение власти ⁇ это уголовное, тяжкое уголовное преступление. Захват зданий учреждений ⁇ тяжкое уголовное преступление. Нападение на работников в милиции ⁇ тяжкое уголовное преступление. Это четко нужно знать. Поэтому сегодня уже около 50 судебных производств, которые, безусловно, даже закончатся приговором суда. И когда представители меньшинства либо оппозиции заявляют, нужно отпустить незаконно захваченных либо осужденных, либо задержанных. А как же? Есть видеокадры, есть видеоролики, кто руководил толпами, кто руководил забрасыванием зажигательных гранат, кто избивал работников милиции. Конечно. Судьи, когда рассматривали вопрос, они приняли решение в соответствии с законом. Поэтому все должен решать суд. Не ценюк является судьей и не Колесниченко. Уполномоченный от имени государства человек. Судья, он оценивает взвешенные доказательства и определяет, виновен человек либо не виновен. Но то, что захват государственного здания, учреждения уголовное преступление, которое жестко карается, это очевидно. Если Украина будет и дальше пребывать в таком установище до чего это может привести? В целом Украина в нормальном состоянии. Нет в Украине кризиса. Есть попытка государственного переворота. Я бы хотел тоже обратиться к людям, которые сегодня на площади независимости находятся, которые слепо слушают то, о чем вам говорят, это троица. Понимаете, когда они формируют, заявляют о том, что в воскресенье будут формировать новое правительство, новую власть, называется вообще-то уголовное преступление, чтобы люди четко понимали, на что они идут, что делают, потому что ходить флагами махать это одно, а потом, знаете, ж время проходит, и все равно нужно ответить перед законом. Никогда не было так, чтобы закон не восторжествовал. И четко должны люди понимать, незаконное изменение власти, нелегитимное изменение власти, захват власти – это уголовное преступление. Никакие благие цели, никакие благие намерения не оправдают этого, и оправдания этому нет. Мета позиции – это досрковые выборы президента и парламенту. так? Это, они это хочет будет... насколько это реально? Это абсолютно нереально. Я даже, знаете, все смеются, уже все страны начинают смеяться. В любой нормальной стране, где есть нормальная оппозиция, где есть нормальные люди, которые беспокоятся не о своем будущем персональном в политике, а о будущем страны, как они об этом говорят, оппозиция использует трибуну парламента, чтобы выступать, говорить, объявлять, призывать и прочее. Но когда у оппозиции, вы знаете, трехголовая гидра, они даже не могут между собой понять, чего же они хотят. Заблокировав два дня работу парламента, стало понятно, очевидно, им нечего сказать. Им нечем объяснить то, что происходит. Потому что власть готова говорить, власть готова договариваться, власть готова выслушать аргументы. Но я, к сожалению, должен сказать, что наши средства массовой информации сегодня ну, не являются таковыми, которыми можно было бы ну, гордиться. И когда нам говорят, что у нас некая цензура, либо у нас нет свободы слова, посмотрите, практически все телеканалы показывают только одну и ту же картинку. Рафинировано. О том, что многотысячный митинг около Верховного Совета, противников э, того курса, который ведут э, Яценюк, Кличко и Гнибук, об этом практически никто не говорит. Это люди со всей Украины, западной, центральной, восточной и южной. Они говорят, мы хотим, чтобы в стране был конституционный порядок. Мы не допустим конституционного переворота. Мы не допустим 2004 года. И сегодня десятки решений областных городских советов говорят о том, что никто не собирается сегодня соглашаться с тем, что здесь кто-то соберет какое-то передачное правительство на Майдане. Как соберут, так это фамилии тех людей, если они будут производить действия от имени власти. Это все члены возможного дальнейшего судебного разбирательства по поводу попытки захвата власти. И я сразу могу сказать, чтобы четко люди понимали, Центральная и юго-восточная часть Украины никогда никому не разрешит делать из Киева центр антиправительственного заговора либо переворота. Мы имеем силы и возможности, чтобы поставить взорвавшихся негодяев на место. Потому что негодяи, те, которые сегодня прикрываются мандатами депутатскими, бросают людей на милицию, бросают людей на совершение уголовных преступлений, а сзади потирают ручки и ждут. Когда же наконец-то прольется кровь, когда мы опять припадем к ногам европейских послов и будем им сопли томлить и говорить: вот, ведите сюда войска, введите сюда силу, надо поставить на место взорвавшуюся власть. А власть четко и однозначно работает в рамках Конституции. Если есть виновные в жестком отношении во время разгона, либо применении силы, эти лица будут наказаны. Судебное производство начато. Все понятно. Что еще надо? Нет, вот давайте мне опять выборы президента. На выборах в 2015 году, пожалуйста, демонстрируйте свою волю, свою выдержку, свое желание. Избирайтесь и руководите. Президент ОБСЕ, заявляющий, что он готов стать посредником между владою и оппозицией, Чи дать какие-то результаты? Вы знаете, это нужно быть полным клоуном, чтобы прибегать к чужой помощи, когда и так все очевидно и понятно. По поводу чего переговоры? Преступникам тюрьмы, а власть работает в интересах народа. Какие проблемы? В чем быть посредником? На что будут понуждать подписать соглашения, которые ведут нас к нищете? Вот в чем переговоры вести? либо взорвавшихся юнцов нужно ставить на место, для этого нужен дипломат из Европы. Они нам уже здесь в 2004 году наделали делов. Власть неликенным способом была изменена, и после этого мы имеем те проблемы до сегодняшнего дня. Вот с тех пор почему-то стало понятие, что улица может управлять страной. Страной управляют легитимно избранные граждане этого же государства. Придут выборы, переизберут, будут управлять другие. Другого варианта не было, нет и не будет. Единая возможность, как бачить Европа, это круглый стил. Че погоджуетесь вы с этим? Но дело в том, что не мы погоджуємося, а мы предлагаем, мы говорим, изложите свои вопросы. Не, ну то, что там больному человеку хочется стать президентом, он говорит, полная перезагрузка власти. Знаете, я этот бред слушаю уже, по-моему, лет шесть. Если не я президент, то только перезагрузка власти. Если не я спикер, полная перезагрузка власти. Какая перезагрузка? Из кого? Из тех же банкрутившихся политиков? Какая перезагрузка? То есть ставить на дыбы всю страну, разворачивать страну и сталкивать страну лбами только из-за того, что им хочется куда-то сесть, а их не избирают. Но это не политики, это банкроты. Вот этих людей как раз так власти допускать, безусловно, нельзя. Как должна действовать влада и оппозиция, чтобы урегулировать ситуацию? Сдержанно. Ответственные политики работают сдержанно. Политик в своем названии политик умение говорить, умение договариваться, умение искать компромисс. Но когда они желают слышать не только политика, когда они желают слышать и другую часть Украины, кроме тех, кого привезли на площадь независимости, то это обозначает, что это люди не политики. А как можно называть эти мирные протесты, когда э, в Киеве сейчас четыре вуза перекрыли фашистующие молодчики. Студенты приходят, а им говорят, Як счет ты патриот, иди на Майдан, Майдануй. Но звонят родители а что делать? Наши дети пришли учиться, их отправляют на Майдан. Ну что, говорят, революция? Знаете, один хороший такой пример могу привести, когда во Львове не давали представителю свободы Михальчишину выступать. Студенты, ну, наивно, как романтики, считали, что они что-то из себя представляют. Им строго показал их место Михальчишин. Когда сказал, все же прорвался, но ну, он же народный депутат он же имеет специальную физическую подготовку, вы здесь слюнтявые либералы, вы нам не нужны, нам нужны герои крут. Мы идем в Киев, мы будем делать круты. То есть понятно, очевидно, что это вопрос направлен только на одно, на создание провокации, только на силовое противостояние. Мы помним, как круты получились, и знаете, как-то странно, когда эти люди, которые якобы от имени народа выступают, заявляют этим студентам, что они тут слюнтявые либералы, и от них толку не будет. Конечно, им нужны торпеды, которые будут э, нападать на работников милиции, нападать на госучреждения здания, которые пострадают, о которых потом можно будет мирно нести в похоронной процессии, оплакивать и потирать ручками, собирать свои политические дивиденды. Вот это не политики, это реальные провокаторы, это реальные негодяи которые не желают ничего хорошего и полезного для собственного государства и для народа в целом. Об этом можно услышать, когда на площади независимости так с людьми общаешься. И есть люди, конечно, вот дай мне сюда евроинтеграцию, хотя когда спрашиваешь, а вообще вы читали это соглашение? Ну, практически 99% населения его не читали. Его на украинский язык в полном объеме, там тысячи листов, перевели буквально недели две-три назад. Як скоро мы можем ожидать урегулирования ситуации в Украине? Я думаю, время самый лучший лекарь. То, что сегодня представители меньшинства заблокировали трибуну парламента, говорят о том, что им не о чем говорить. Поэтому они будут сейчас искать способ для дестабилизации ситуации. Им нужно нужен любой конфликт, который они реально могут подготовить. нужно например, Средства массовой информации рассказывают, задержали двух вооруженных провокаторов, которые прорывались на площадь независимости, мы их сдали в милицию, а милиция их не задержала. И вот средства массовой информации сутки крутят этот вариант. А потом маленькая справочка где-то о том, что до милиции не могла их задержать, люди были с игрушечными пистолетами. При задержании это было видно, было видно, но создается информационная волна провокации. Точно так же, как с теми трупами, которые появляются. Все смакуют этот вопрос. Точно так же, как якобы с руководителем Беркута, который руководил экскаватором. Всем известно, всем показали, что это провокация, что это фотомонтаж, не имеет ни малейшего отношения. Но до сегодняшнего дня, до сегодняшней минуты все показывают, как работники Беркута руководили экскаватором, которые гнали на цепь милиции. Вот вам как формируется провокация. Поэтому всем нужно быть очень грамотным, очень взвешенным и четко знать. Что закон один для всех. Дякуємо вам за відвертість. Це був власний погляд Вадима Колісниченка. Залишайтеся з нами, адже ми завжди тримаємо руку на пульсі подій.